Работать в контакте с группой Табачникова. Ваша цель – дорога. Смотрим, оцениваем, замечаем. Кто и будет. Без дела не останемся. Давай. Опа. Что надо, тетка? Давай. Надо разороться, надо племянчик. Нормально, поворачивай. Здорово. Чего во-вторых? А во-вторых, отпустите парня, отдайте все, что вы у него взяли. В-третьих, валите отсюда. Да вы чего, тетка? Это наш друган, он просто прикалывает. То, что сами валите. Че, а то? Ты на кого пасть разинул, плесень, а? Только делать что сказано, пока мы добрые. Короче так, корова. Считай, до трех вас тут нет. Из пяти три. Стоять, стреляю! И Минздрав предупреждать не буду. Охранников на вышке видел? Ганцев? Почему Ганцев? Да во время войны в концлагеря так охранников называли. Слышь, броня, что ты веселишься? Да не веселюсь я. Я киплю весь от того, что сделать ничего не могу. Так мы никто здесь ничего не можем. Верно, не можем, поодиночке. А если вместе, то очень даже можем. Представляю вам нового командира 3-го взвода, лейтенанта Кузнецова Александра Ивановича. Открой и в сторону. Вообще-то они связаны. Не век же в этой парилке гнить. Разведку я давно провел. Могу вам нарисовать, где вышка, где дом охраны, где проходная. Не, рисовать не надо, а то как бы с нашими вертухами ее жрать не пришлось. Да могу не рисовать, у меня здесь в голове навсегда все. Во-во, в башке оно надежнее, а лучше, правда, в двух. Короче, броня, я в доле. Угу. Ну а вы что молчите, мужики? Вам что, этот санаторий по масти? Я с вами, мужики. Правильно. А ты, Вован? Ну и хрен с тобой. Короче, броня. Мы и в трех уйдем. Нет, Степаныч, в трех не уйдем. Всех поднимем, вот и уйдем. А кто не хочет, пусть здесь подыхает. Погоди так, Скандачка, подумать надо. Пока ты будешь гадить, тебя в тайге закопают. Во! Броня не в бровь, а в глаз говорит. Решайтесь, мужики! Посмотрим. Я умру, да? Еще всех переживешь. Давай быстрее. Это наш, что ли? Ваш, ваш. Мужики, он сейчас хвоста нарежет. Надо что-то делать. Больничку его надо. Она у наших. Больничка у ваших? Должны были захватить. Мотор, камера. Идет. Начали, пошел. Ну, Тушим!